Бачите? Ота бабка. Все, не пиздец, все, не на собаке катаются. Пошли назад. Вот. Вот еще не все актив, короче. Будет делать кататься давай. Если завтра опять вопрос Матвея появится, он пожалеет нам? Мы опять пожалеем. Сделать ее до идеала и кататься. Он маленький, я лучше возьму, у нас включен машину. Машину один раз попробуешь с небольшим даже маленьким.
если я там еще приедем, я там еще на 20, а это как Вот свадьба. Я знаю.